Всех приветствую! С вами Мария и чашечка с предложенной темой. Тема общая, все темы на канале общие, личные я не смотрю, я не отвечаю на личные вопросы. Все это прописано в теме канала и под каждым видео. А, По-моему, спасибо Ирине за эту тему, насколько я так помню. И давайте, тема звучит так: что стучит и вот-вот прилетит. Давайте смотреть. Так, ну, бомбежки, знаете, да, показаны. И стучит, и прилетит, и, в общем, будьте, ну, максимально аккуратны, максимально берегите себя, потому что время у нас такое сейчас, и хочется, конечно, чтобы оно быстрее закончилось, и обязательно оно так и будет, но пока вот так. Давайте начинаем с личной жизни. Личная жизнь. Значит, смотрите, мне показан человечек, не знаю, мужчина или женщина, вот человечек, давайте так, потому что и так могу озвучить. Значит, смотрите, какое-то дело, которое вот тянулось из прошлого, наконец-то завершаете. Очень так наспех немножечко, потому что вас уже ждут там, значит, у вас какие-то 2 встречи назначены, 2 человека ожидают встречи с вами. Недовольным будет в этой ситуации мужчина, ну, как отец, например, ну, как кто-то из семьи. В общем, будет очень-очень высказывать, прям раскол между вами пойдет. Но с кем-то вы встречаетесь, с кем-то общаетесь, вот люди приятные вашему сердцу. Здесь еще для женщины показаны вот какие-то такие, знаете, страхи, помощи ожидает женщина и понимает, с одной стороны, она ее ждет, эту помощь, с другой стороны, как будто неоткуда ее ждать. Но на самом деле есть рядом с вами люди, но вы к ним не обращаетесь. Мужчина какой-то грустит от того, что он, ну, он знает, какую он женщину хочет видеть рядом с собой, но вот так складываются обстоятельства, что сейчас он не может с ней видеться. Он, ну, то есть, ну, только вот телефонная трубка у него в руках, вот только такое общение. Его это очень сильно расстраивает. Вот здесь вот потеря, знаете, эмоциональный фон проседает у человека, энергетика проседает у человека. Это то, что, вот знаете, вот ситуация, которая держит его на привязи. Будет какой-то сюрприз от женщины этому мужчине. Ну, здесь какой-то такой, знаете, вот он как бы вроде бы и неожиданно, но он как-то справедливо преподнесенный. Ну, какой-то такой, я даже не знаю, как объяснить, как будто вот не просто так сюрприз. Дальше. Кто-то из вас будет думать о том, что вот вас в какой-то ситуации как сглазили. В определенном смысле, да, оно так и есть. Вы излишне, ну, как бы, скажем так, вы лишнюю информацию о себе рассказали. Вот вы свои какие-то мысли рассказали раньше того, как начали делать что-то по этим мыслям. А теперь вот у вас не получается, и не получается именно по той причине, что вот кто-то уже подумал, позавидовал вот этой вот вашей решимости на такое, на такие дела, вот так скажем. Так, для кого-то из вас по перспективам, как смена дома идет, здесь вы как будто возвращаетесь откуда-то. Для кого-то наоборот. Значит так, женщина, как возвращаетесь откуда-то, но здесь как-то... Или вы уже давно должны были приехать, или у вас вот ситуация, которая показана мне, знаете, как на время. Вот приедете и уедете. Вот здесь как будто вы с одной стороны возвращаетесь, побудете и опять возвращаетесь.
туда, откуда вы приехали. Так, дальше. Вот по мужчине здесь наоборот, он бежит, он куда-то будет бежать. Вот он, знаете, из насиженного места, из, скажем, из родного дома он убегает. Ну, причина мне не показана, но она у него есть. Так, как-то вот он такой весь, знаете, перепуганный, расстроенный. В общем, тут все вместе. Встреча мужчины и женщины — это как свидание, как вот, ну, такая радостная, приятная встреча. Ничего плохого такого мне тут не показано, только вот почему-то волнение мужчины из-за этой женщины. Вот как-то вот... И оно такое какое-то стрессовое, вот вдруг. Ну, то есть это не так, что, да, он там знает, например, о каких-то ее делах, там, передвижениях, да, вот планах каких-то. И он волнуется, у него растянуто это волнение. Нет, тут вот он что-то узнает, и такое, знаете, так, вот такой испуг какой-то идет. Но это пройдет, это оно там на будущее не идет, этот испуг. Это так, сиюминутно. Это как, знаете, вот как вы поймете просто отношение человека к вам. Так, дальше. По работе, работа, социум, вот все, что за пределами вашего дома. Ну, тут поездка чья-то, поездка, как бы мужчина вас там встречать будет с этой дороги. Потом дальняя такая она, долгая, дальняя поездка, вот так вот. Ну, собственно, нормальная. Потом мысли мужчины о женщине, о ее делах, о каких-то вот, что она где-то там, она силы прям теряет или просела вот в энергиях, вот что-то он замечает, что она как-то немножко поменялась за последнее время. Он почему-то вот ходит, волнуется о ней, вопросы себе задает, и ей будет задавать эти вопросы. А что это вот, как это? Ну, в общем, будет отвечать ему на эти вопросы. Потом перемены. Женщина, которая надумала себе, вот тут большие какие-то перемены, тут, так знаете, колоссально. Пока нет возможности их реализовывать, есть преграды. Здесь, сейчас, секундочку. Ну, тут есть куча нерешенных вопросов. Здесь пока только фантазии, но вот прям так быстро, да, как нафантазировали, не получится делать. И здесь, знаете, вот или вы делитесь мыслями, да, или вы советуетесь с мужчиной. Он так с интересом смотрит на вас, да, вот если вы та женщина, которая все это нафантазировала. Ему просто интересно, вот, а как же вы теперь будете все это разгребать? Вот тут прям в кучу всего навалено. Ну, пока только смотрит, не вижу никаких таких действий. Здесь еще и по закону что-то надо будет уравновешивать. Ну, здесь... Ну, вы так решительны, так, знаете, вот себе какую-то победу напланировали, вы будете прям вот все, я это сделаю, и все, делаете обязательно, потому что на таком настрое действительно у человека очень много может получиться. Так, дальше. Здесь у мужчины какая-то удача будет в делах, вот когда что-то ремонтирует. Вот он сделает так, как нужно, потому что, ну, как-то так мысль у него интересная есть в голове, и он ее будет стараться воплотить. И вот получится. И вот здесь вот мужчина, он сам как перемена. То есть вот он входит в общение с женщиной, и вот прямо, знаете, когда вот в этом общении между этими двумя людьми
Очень интересные перемены намечаются. Мгм. Так, давайте еще здесь посмотрим. Дороги. Дорога одна будет связана вот как встреча с мужчиной, но она какая-то, знаете, как возвращаться придется. То ли что-то забудете, то ли что-то там, не знаю что, не буду. Ну, то есть гадать, угадывать это не мое. Хоть вы часто и пишете гадание, но терпеть не могу это слово, вот применимо ко мне, оно прям обижает. Не гадаю, только то, что вижу, говорю. Вторая дорога, она такая, она именно тоже, опять-таки, вот две дороги, здесь как-то мужчины ключевые фигуры в этих дорогах. Новости, вот знаете, когда здесь мужчина как сообщит о своей дороге, он самостоятельно отправляется в этот путь, он просто подставит перед фактом, вот мне надо, я еду. Но обе дороги, они неплохие. Даже вот та дорога, которая с возвратом, она хороший какой-то результат приносит. Так. Очень улыбающееся лицо. Тут такой счастливый мужчина, такой прямо вот он и хохочет, у него прямо, знаете, эмоции вот тут, ой, как он рад видеть женщину. И тут еще и ребенок рядышком. Сколько у него, вот ему это таких сил придает, это такая удача, это такое вот прямо, знаете, вот, ну, у меня аж настроение поднялось, когда вот смотрю эту ситуацию. Застолье чье-то вижу. Да. Так, у кого-то здесь уже женщина, да. Да. Смотрите, ее мужчина целует. Здесь какая-то вот романтическая история, а она надумала эту историю заканчивать. Ей что-то вот, что-то не так в этой всей истории. Но тут мужчина прям преградой будет в этом, надумала заканчивать. Он, не думайте, что он хочет этого вашего заканчивать. Это ваши мысли, они с его мыслями не совпадают, так что будьте готовы. Так, вот здесь вот кто-то из-за шторки подсматривает. Не могу понять, за кем это так подшпионит кто-то за вами. Женщина какая-то. А не обязательно женщина, нет. Тут вот как поверну, то женщина, то мужчина мне видится. Тут разные, ну, давайте так, не знаю, есть интересная вы личность, интересна ваша жизнь. Вот где-то кто-то за вами все-таки подшпионивает. Интересно, с кем вы общаетесь. Кто это к вам? Мужчина какой-то у вас там завелся. Девочки, чашка общая. Эта история вот сейчас прямо наш не для всех из вас. Она для кого-то озвучивается. В общем, где-то какие-то соседи у вас. Очень интересно, кто это к вам захаживает? Кому это вы там дверь открываете? Ну, собственно, и все. На этом я чашечку закрываю. Надеюсь, вам было интересно и что-то свое вы уловили из этой чашечки. И всем вам хорошего настроения, хороших впечатлений от этого дня и хороших перемен на будущее.
Не забывайте подписываться на мой канал, если вам интересны вот такие форматы, такие видео. Смотрим каждый день какие-то темы, так что присоединяйтесь, будем вместе смотреть. Увидимся, всем пока!